вы знаете, наверное, в спорте, как и во многих, есть такое. Последняя домашняя игра мы проиграли с То есть до этого взяли очки, выиграли на выезде. Но это все равно психология, она, все-таки присутствует у футболистов. Э... Не до оценка, то есть ниже, что было с суммами. Нет, вот, не до... да, нужно одно сказать. Была бы такая игра, сама дача, как в этой игре, наверное, сумму бы обыграл. Ну, это футбол, и каждый даже тоже и Барселона проигрывает, и Реал проигрывает. То есть есть такие. По этой игре, ну что, я только за самоотдачу, за это, ребята, он спасибо. Да, очень понравилась команда Ковалев. То есть подбор футболистов и опытных, и это, то есть, вели игру, могут. но за счет самоотдачи мы все-таки держали это. Хотелось выиграть, хотели даже не проиграть могли на последних минутах забить. Но опять же, вы видите, что на данный момент в этом отрезке. У нас забиваем очень мало. То есть, не знаю, можно сказать на невезение, можно сказать, не хватает мастерства, можно сказать все что сейчас угодно. Но то, что оно есть, то оно есть. Одно то, что ребятам сказали спасибо за самоотдачу. Будем так играть, мы выиграем